Выездная студия Башкирского спутникового телевидения работает в Уфе на крупнейшем форуме, посвященном культуре «Арт-Курултай». И сейчас прямо мы пообщаемся с нашим гостем Андрей Дроздов из Москвы, библиотекарь смарт-библиотеки имени Анны Ахматовой. Андрей Станиславович, здравствуйте. Привет. Скажите, пожалуйста, что интересного вы увидели на форуме, услышали, может быть, какие-то интересные заявления, да, и с каким проектом приехали вы? Услышал я музыку, песни, национальные костюмы увидел, окунулся в жару 30-градусную, в запах елей, сосен. Это очень круто. Съел вкусный круассан и пришел к вам навстречу. Пока еще толком ничего не успел увидеть, но готов погрузиться в атмосферу этого мероприятия. Современное состояние культуры, что в повестке? Такой прям вопрос жесткий. Что в повестке дня стоит? Развитие, еще раз развитие. Показать людям, что культура – это не что-то эфемерное и спрятанное за их спинами, на что они тратят деньги, свои налоги и не знают, на что они тратят. Культура на повестке должна рассказывать о том, чем она живет, что она делает, для чего и, главное, для кого она существует. А существует она для простых людей, для того, чтобы люди знали, хранили, помнили свою историческую память, культурное наследие и все, что делает их людьми и жителями этой страны, ну не только этой. Ну, как вы считаете, насколько сегодня россияне вообще культурные люди? Как можно это оценивать? Это лучше не оценивать вообще никак, потому что для каждого уровень культуры абсолютно разный. Для кого-то культурным является знание национального эпоса, для кого-то понятием культурно грамотного человека является знание нескольких национальных языков или просто несколько иностранных языков. Для кого-то уровнем культуры является чтение одной книги в месяц. Здесь абсолютно не нужно быть каким-то вот человеком, который создает какие-то гетто по культурным слоям. Лучше просто быть вежливым и человеком, который увлекается той или иной составляющей искусства. Какие рекомендации вы можете дать телезрителям, что значит быть культурным и как повышать свою культуру? Для того, чтобы хорошо говорить, читать много надо. Чтобы писать, тоже нужно много читать. Но, к сожалению, много читать не всегда хорошо, потому что огромное количество литературы никаким образом не коррелируется с хорошей литературой. А чтобы быть культурным, нужно просто уважать себя. А как только мы начинаем уважать себя, мы начинаем уважать мир вокруг себя. Нужно уважать свою память, культурное достояние родителей, бабушек, дедушек, соседей. Нужно, знаете, входя в подъезд и встречаясь с соседом, говорить «добрый день», знаешь ты этого соседа или не знаешь. Заходя в лифт, говорить «добрый вечер», знаешь ты этого человека или нет. Да, это ставит в ступор людей, но вот что значит культура. Культура – это не бросать окурки, не лузгать семечки у подъезда, бросая это на пол. Опять же таки вернусь к вопросу того, что культура – это совершенно многостороннее, многогранное понятие, и чтобы быть культурным, нужно начать работать над собой, быть человеком прежде всего. Давайте поговорим про смарт-библиотеку имени Анны Ахматовой. У вас очень современная такая площадка, вы используете современные технологии, 3D возможности, да, например. Плюс у вас очень много электронных библиотек. Вот расскажите в целом поподробнее, для тех, кто впервые услышит вообще, в принципе. Смарт-библиотека – это формат действительно новой библиотеки. Впервые в России, даже впервые в Москве такая библиотека появилась. Библиотека в формате открытого пространства работает. У нас нет закутков, у нас нет закрытых каких-то комнат. Есть отдельное пространство, но так или иначе. Все книги в библиотеке читатель может сам себе выдавать, сам брать, сам читать, выбирать в электронном каталоге. У нас есть действительно и VR-технологии, и 3D-принтер, у нас есть своя печатная мастерская, у нас есть студия звукозаписи, где можно записывать песни, музыку, подкасты. Это доступно всем жителям Москвы и гостям столицы. Все, кто приезжает, приходите в гости, это подвластно абсолютно всем. Мы записываем всех жителей Российской Федерации в нашу библиотеку, всем выдаем книжки для чтения, и все могут пользоваться нашими услугами. У нас есть кафе свое собственное, у нас комикс-центр, один из самых больших комикс-центров в России. Как он работает?
Комикс-центр? Комикс-центр работает в формате читального зала. Это не потому, что я жадина, а потому что в основном все комиксы в одном экземпляре представлены. У нас свыше 4000 экземпляров комиксов. Комиксы читаются быстро, и любой читающий может комикс прочитать здесь и сейчас. Дело в том, что комиксы состоят многие из параллельных сюжетов, включающих там 5-6 томов. И если кто-то возьмет 2-й или 3-й том с собой домой, то уже смысла читать 1-й и 4-й нет, потому что вырванный зуб из вот этой вот книжной полочки не позволит вам узнать историю целиком. Поэтому комикс-центр работает в формате читального зала. И еще одна из фишек этого комикс-центра, что у нас есть книги, комиксы на иностранных языках, очень много, которые соседствуют параллельно с теми же самыми комиксами, но на русском языке. Например, комикс «Хранителя» Алана Мур у нас есть на французском, греческом, грузинском, армянском, украинском, финском, немецком, французском, английском, испанском. Я там перечислять могу долго. И если вы занимаетесь изучением языков, можете взять на русском, на итальянском и параллельно сопоставлять языки. Очень прикольная штука. Подкасты. Как вы работаете с ними? Подкасты. У нас есть прекрасный подкаст. Подкаст пока только на одну тему. Это история, культурное наследие России и Москвы. Ирина Гаевая, сотрудник библиотеки, записывает его в нашей студии звукозаписи, где работает профессиональный звукорежиссер. И потом мы это загружаем на все платформы, на все источники, где есть возможность слушать MP3-носители. Вообще, остается ли Россия одной из самых читающих в мире, да? Вот что видите вы, как оцениваете эффективность и сам формат Smart, он привлекательный для читателей? Когда библиотека стала в формате Smart работать, когда мы сделали эту приставку, все, зачем это Smart, что это за Smart, и все удивлялись. Мы просто говорили, что мы рассказываем о новых технологиях, о том, как быстро изменяется этот мир. А по поводу России самая читающая страна в мире, знаете, это такой, мне кажется, это миф, который появился в 20-х годах, когда вот советская власть решила сделать вот эти поселковые библиотеки, насыщать всех чтением, заставлять людей читать, учить. Это отличная программа была, действительно. Советский гражданин молодой начал очень много читать. Библиотеки пользовались огромным, изба-читальня, когда появилась, да, библиотеки пользуются огромной популярностью. А затем советский человек, вообще россиянин, стал самым читающим, потому что картинка из метро московского. Вот все сидят и читают книги. Но сейчас же тоже читают, но читают в формате телефонов, читают в формате планшетов. И это нельзя как бы отрезать от классической книги. Но и классическую книгу читают очень много. Классическая книга показывает темпы роста, прироста в книгопечатном деле и так далее и тому подобное. Поэтому можно сказать, что россиянин много читает. Но что мы самая читающая нация, мне кажется, есть статистика такая, я с ней не знаком, но я слышал, что мы не на первом месте. Нам надо постараться поднажать, чтобы мы стали самой читающей нацией в мире. В мире, либо в нашей стране, чья практика в библиотечном деле вам наиболее привлекательна? Скажу честно, мне нравится практика Российской государственной библиотеки для молодежи, комикс-центра Александра Кунина. Саша Кунин такой передвижник в мире популяризации комикса. Он начал это одним из первых, и он такой мой вдохновитель, можно сказать. И вообще мне нравится все, что делают национальные библиотеки, библиотеки в регионах. Библиотека в Сургуте, библиотека в Ханты-Мансийске, библиотека в Уфе, библиотека в Тольятти. Вот все центральные библиотеки, которые занимаются продвижением чтения и поддержкой чтения среди населения. А главное, когда национальная библиотека занимается поддержкой, знаете, чтения на национальном языке, потому что, к сожалению, национальный язык в некоторых регионах своего рода такой атавизм, становится атавизмом, потому что то ли ленятся, то ли не хотят, то ли не знаю, с чем это связано, но вот важная задача национальных библиотек, и это очень приятно, что они поддерживают национальную культуру, национальный язык. Андрей, заключительный вопрос. 3 книги, которые должны прочитать телезрители БСТ, на ваш взгляд? Ой, я сейчас скажу прям жесть скажу. «Толстая тетрадь» Агота Кристов. Все читается, страшная книга, состоящая из 3 частей военного журналиста чешского Аготы Кристов. Она написала всего лишь навсего такую книжку за всю свою жизнь. Потом Терри Пратчетт «Мелкие боги». Потрясающая книга одного из величайших писателей современности, к сожалению, ушедшего не так давно от нас. Я забыл это японское имя, это очень сложно, все время как заклятие звучит, японские имена, да простят меня все японцы, но книга называется «Если все кошки в мире исчезнут». Это потрясающая книжка о взаимоотношении молодого человека и его кота.
И еще есть одна книга «Хроники странствующего кота», тоже японского автора. Они немного похожи, но одна с мистическим уклоном, а вторая более с кошачьи-философским. Я просто фанат кошек, поэтому вот 3 книги. Первая напряжет, толстая тетрадь, вторая заставит задуматься о мироздании, а третья просто заставит улыбнуться и понять, что этот мир чудесен и прекрасен. Так и есть. Спасибо вам большое, Андрей. Вот, спасибо вам. Сегодня гостем программы «Интервью» в эфире выездной студии Башкирского спутникового телевидения был библиотекарь смарт-библиотеки имени Анны Ахматовой, блогер Андрей Дроздов. Следите за ним в социальных сетях, ну а за нашим эфиром в нашем эфире.